Всем привет! Сегодня я бы хотела поговорить о Инстаграме, а точнее влиянии Инстаграма на человека. Поговорю о минусах Инстаграма и вообще, стоит ли пользоваться в 2022 году. Приятного просмотра! У Инстаграма, безусловно, есть плюсы. Это Путешествия, спорт, кулинария. За короткое время блогеры собирали большое количество денег на лечение детей. Аккаунты приютов для животных. И вообще Инстаграм дал возможность проявить себя и обмениваться видео и фотографиями по всему миру. Я зарегистрировалась в Инстаграме только чуть больше полугода назад, и вот почему. И мы переходим к минусам. Первый и один из самых главных минусов – это зависимость от Инстаграма. С помощью опроса было выяснено, что больше 30% людей в России пользуются Инстаграмом около 3 часов своей жизни каждый день. Ну а эта цифра может доходить и до 7 часов. Завтракаешь, листаешь ленту, обедаешь, ужинаешь, едешь в транспорт, на работе, да где угодно. Эта зависимость и заставляет каждый раз заходить снова и снова. Это похоже уже на привычку. Попытки прочитать книгу заканчивались тем, что рука сама тянулась к телефону. Вообще любая социальная сеть так устроена, чтобы как можно больше времени ты проводил в ней. От отдыха в социальных сетях даже есть такое понятие, как digital detox. Следующий минус Инстаграма – это сравнение. Почему у него это есть, а у меня этого нету? И даже животных стали сравнивать. Сравнение в Инстаграме влияет очень сильно на психику человека, который ощущает себя неполноценной по сравнению с другими. Девушки все чаще становятся недовольны своей внешностью, телом и материальным положением. Немало случаев возникающих тревожные состояния и депрессии из-за просматривания успешных и популярных личностей. Экранное время может показать, сколько ты проводишь часов в Инстаграме, а вот результат тебя может огорчить. Ведь полезной информации ты можешь совсем не получить, а время потрачено зря. Важно, что ты смотришь. Ты присутствуешь там, рядом со своими знакомыми, друзьями и известными людьми. Следующий минус – это самолюбование. Ну а желание постоянно фотографировать себя приводит к ухудшению характера и психики. Ну а губы уточкой как залог успешной фотографии. Еще один минус – это маски и фильтры. В Норвегии запретили размещать в Инстаграм фотографии с масками и фильтрами. Вот такая я справа, уже не похожая на себя. В другой стране закон вышел, который требует от журналов мод, чтобы они оповещали, где отретушированы фотографии, а где нет. Во избежание у подростков представления о привлекательности и красоте. Следующий минус – это виртуальность. Виртуальная жизнь совсем не похожа на реальную. И виртуальная жизнь ведет к уменьшению общения в жизни. Человек становится менее коммуникабельным. У него пропадает желание общаться в реальной жизни, и он становится более замкнутым. Зачем что-то говорить, если проще написать, чем сказать? Когда ты видишь каждый шаг своего знакомого, у человека пропадает желание с ним встретиться, ведь он все уже узнал. Времена, когда люди знакомились на улице, похоже, пропадает. Ну или пропадал, надеясь, что это в скором времени изменится. Навыки общения где-то затерялись. Еще один минус – это жизнь на показ. Очень сильное желание показать себя с лучшей стороны. Арендуются букеты цветов, шикарные машины, шикарные фотосессии. В жизни открытость в людях, но не та, которая в Инстаграме. Инстаграм – это как показатель уровня в жизни. Человек не выкладывает видео, и у него нет Инстаграма, скорее всего, у него просто нет времени выкладывать фотографии, потому что жизнь его наполнена множеством событий. Люди все более и более зависимы от оценки в Инстаграме. Всем людям нужно что-то доказывать в Инстаграме и показывать каждый шаг. Ну и в заключение я перечислю плюсы. Если люди будут не так много времени в своей жизни уделять соцсетям, у них, первое, появится больше свободного времени. Можно заняться самообразованием, ведь самообразование – это одна из лучших инвестиций в свое будущее. Прекрасное время провести время с друзьями, близкими людьми. Делать то, что ты никогда не делал. Открывать для себя новые грани. И вообще жить реальной жизнью, а не виртуальной. Поэтому при просмотре этого видео вы решите, что это видео достойно лайка, я буду очень благодарна.
Ну а на этом все. Я желаю вам хорошего настроения.